В ефірі програма відповідей на ваші запитання. Вітаємо усіх в ефірі програма запитання і відповіді в студії Олексій Анатолійович Волченко. Вітаємо Олексій Анатолійовичу. Добрий день. Люди в простоті душевні телефонують на світле радіо. І ось було запитання від слухачки з Львівщини. Олексій Волченко. Він в вашій церкві. Ну, мене особисто запитали. У мене немає в прямому ефірі достатньо часу, щоб відповідати розлогу на запитання. Хоча перша думка була, ну от Ісус сказав: Я створю церкву мою, тобто є церква Ісуса Христа. У мене немає моєї церкви, тобто вона належить йому. Але у нас поміж людей прийнято так говорити: коли вітаємося, ми хочемо якось ідентифікувати людину. І, наприклад, питаємо: ви з е... якої церкви? Ми з церкви Івана Івановича Іванова. А, а я з іншої церкви, я з церкви Петра Петравича... Петровича Петрова. Або, наприклад, ми з церкви благодать і мілость. А, а ми з другої церкви мілость і благодать. Ну, от, власне, про церкву, як себе ототожнювати, добре це, можливо, не дуже добре, як ви вважаєте? Ну, давайте подивимось, як Павел і як в Открові на да, послання сім церквям. І вот. все названня цих церкві. они имеют территориальное значение. Ну, да? То верующих было очень мало. Было там 5 человек или 10 в одном месте. Вот вам церковь там в Эфесе. А было там 20 в Коринфе. Вот вам церковь в Коринфе. А сегодня же нас? Не, ну я думаю, что это не так. Я думаю, что и в Коринфе могла быть не одна, не одна группа. Ну, были домашние церкви, безусловно. Вот. И в Эфесе, я думаю, что не одна. И так далее. То есть, ну, имели... И разделение было только территориальное. Мы нигде не видим названия церквей, которые бы имели другое значение. А кроме... если в пригороде, вот я в Бортничах живу, я в Киеве или уже в селе? Это все равно территориальное название. Ну, то есть... Апри... Ведь области, да? да? это все равно территория. Почему? Потому что если мы посмотрим на 1 Коринфянам 3 глава, и Павел говорит, я не мог, братья, говорить с вами как с духовными, но как с плотскими, как с младенцами во Христе. Почему? Потому что вы говорите, я Павлов, я аполосов я Кифин и так далее. То есть причисляли себя к некому человеку или учению, Учение. или вот какой-то там конфессиональности, какой-то доктринальности и так далее. То есть это как бы вот Павел говорит, это плотские, это еще дети, рожденные свыше, дети во Христе. Но э, на самом деле Бог создал церковь свою, правильно ты сказал. Это Господня церковь, и мы все дети Божьи. И э, не может отделяться одна церковь от другой какими-то учениями или какими-то доктринальными расхождениями. Мы Господни, мы дети, мы дети Божии через Господа нашего Иисуса Христа. И поэтому в Библии то, что мы видим, разделение идет только территориальное название. А названия вот каких-то таких учи, учений или доктринальных, конечно же, нет. Поэтому... Я хожу в церковь Господню, и мы со Славой Бондарьком ходим в одну церковь, это церковь Христова. на запитание слухачев, с э, какой церкви Алексей Волченко, можно говорить, он с церкви Господа Иисуса Христа э, Киева. Да, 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 да. Это Господняя церковь. Почему? Потому что мы, ну, даже радио наше таким образом позиционируется, что мы не придерживаемся какой-либо конфессии, мы позиционируем себя вне конфессиональными, вне деноминационными, а мы Христовое радио и вещаем Христовую истину и Христовую веру. И у нас, вы знаете, служители есть разных конфессий, но мы говорим им, чтобы, ну, мы все говорили о Христе, о вере во Христа и приближались к Христу. И когда мы общаемся с Иисусом Христом, то тогда мы все ну, преобразовываемся в этот образ. Мы все должны смотреть на Христа, а не на человека. Потому что, когда мы смотрим на э, человека, мы смотрим неправильно. Мы должны смотреть на Христа. Моему телефонный звонок. Здравствуйте. Доброе утро, Радио Мануил. Доброе утро, Алексей Анатольевич. Это брат Василий. Я хотел бы задать вам вопрос по Библии. Вот Атеана, 16 глава, 23 и 26 стих. Я зачитаю. Значит, «И в тот день вы не спросите меня ни о чем, Истина, истинно говорю вам, э, о чем не попросите отца во имя мое даст вам. И дальше. «В тот день будете просить во имя мое, говорю вам, что я буду просить отца о вас». Что какой-то день, тот день для э, верующих людей или для мира... В чем смысл этого дня? Вот объясните, пожалуйста. Это именно в тот день. Когда этот день наступает? Ну, я, наверное, лучше отвечу тогда другим местописанием. Это восьмая глава э, с 24 стиха. Иисус говорит, я сказал вам, что вы умрете во грехах ваших. Ибо если не уверуете, что это я, то умрете во грехах ваших. И тогда сказали ему, ну, Кто же ты? И Иисус сказал им, от начала сущий, как и говорю вам, много имею судить, много имею говорить и судить о вас. Но пославший меня есть истинен, и что я слышал от Него, то и говорю миру, и не поняли, что Он говорил им об Отце. И Иисус тогда сказал им, вот когда вознесете сына человеческого, вот тогда узнаете, что это я, и что ничего не делаю от себя. Но как научил меня Отец мой, так и говорю. То есть в этот день э, можно много рассуждать по поводу этого дня. Это может быть как э, день Господень, это может быть и вот это вознесение на крест и этот день, в который э, он сказал, совершилось. Можно рассуждать, что это день пятидесятницы, схождение Духа Святого, но я больше склоняюсь, что именно этот день, э, это вознесение на крест, именно то, что когда он сказал, совершилось. И вот это совершилось то, что завеса в храме разорвалась и Дух Святый излился на каждую плоть. Это то, что совершилось самое великое действие, которое во Вселенной произошло. Почему? Потому что именно для этого все и было сотворено. И была планета сотворена для этого. Люди были рождены для этого. Все, вот атмосфера, вода, горы, время, Вселенная, все было сотворено именно для этого, чтобы Дух Святый излился на каждую плоть. Почему? Потому что каждый человек — это, это потенциальное сердце, в которое вмещается любовь Божья. То есть представляете себе, что как нам трудно это понять, но вдруг вот в это сердце человеческое, которое осквернено похотью, плоти, осквернено эгоизмом, завистью, жадностью, скорбью, болью, горькими корнями, и вдруг вот Дух Святый очищает от всякой темноты, от всякой злости, и в этом сердце вмещается любовь Божья. Любовь, которая безусловная, любовь, которая огромная. И я думаю, что это именно вот этот день, почему? Потому что у нас есть такое свидетельство в Писании, что сотник и солдаты, которые распинали его, которые издевались, которые которые делили одежды, которые прибивали его гвоздями к кресту и не имели никакого сострадания, выполняли просто свою грязную солдатскую работу. Но когда он сказал «совершилось» и что-то изменилось, и просто вселенная вздрогнула, вы помните, там было землетрясение и тьма, и солнце померкло, и сотник сказал, и не только сотник, а все бывшие с ним – сказали воистину это был сын Божий и не только сотник если мы посмотрим я не помню Луки написано что все видящие это шли и били себя в грудь а, то есть все присутствующие на Голгофе били себя в грудь переводится как глубокое покаяние что все те, которые только что кричали, если ты Сын Божий, садись со креста и так далее, то вся Голгофа, все видящие это написано, шли и били себя в грудь. То есть что-то произошло. Произошло вот это излияние Духа Святого. Оно, оно, конечно, в Пятидесятницу оно как бы печать, что ли, поставлено, но уже в это распятие произошло Совершилось Совершилось Весь план Божий, план Вселенной Совершился, что теперь Дух Божий свободно Доступен каждому, кто Призовет имя Господне И сотник, как это не удивительно Первый призвал Имя Господа И согласно 1 Иоанна 4.15 Всякий, кто исповедует Иисуса Христа Сыном Божиим, в том пребывает Бог И Он в Боге, то есть сотник первый получил рождение свыше, потому что он призвал имя Господа. Он назвал Иисуса Сыном Божьим. И даже все, которые были с Ним. То есть это удивительно. И поэтому я думаю, что то, что брат Василий спросил об этом дне, я, я рассматриваю, что, возможно, этот день, это как раз день Вознесения. Но дни Господни бывают у нас и День Господень. Это и последний день, и День излияния Духа Святого Пятидесятницы. Ищем, смотрим, каждому, каждому это должно открыться самостоятельно от Бога через Писание. Мне вот кажется, что это событие было вот таким образом, что сотник, который был карателем, и вдруг такое преобразование. И все, которые были на Голгофе. Поэтому, мне кажется, это вот этот тот день. И Бог сам засвидетельствовал, что в тот день вы узнаете, что это я. Дякую. До речи, брат Василь, он а, звернулся до одного из мест священного писания, Які ми сьогодні ранком обговорювали зі слухачами в інтерактивній ранковій програмі Свіже слово до речі, Олексій Анатолійович, ви слухали ефір? Так, да, да, да. Тема була молитися в ім'я Ісуса Христа. Можливо, у вас теж є якісь думки з цього приводу? Мені здалося, що сьогодні цікаві досить прозвучали моменти. Що, по-перше, це Наче людина користується чиєюсь довірою, грішми або репутацією в ну в суспільстві, і від імені цієї людини вона вповноважена щось говорити і вирішувати. Але при цьому на цій людині є на цьому емісарі, посланці є відповідальність діяти в повній згоді з волею того, хто передав частину своїх повноважень. їй. Можливо, у вас є ще якісь думки з цього приводу? Ну я думаю, так що. Иисус сделал весьма важное или самое главное заявление. Да, если будете просить что-то у меня во имя мое, будет вам. Там так написано. И потому что у нас все на пропущено, но там написано, что если будете просить у меня во имя мое, я... Ерезни дам... манускрипта. Да, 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 да. И если что будете просить у Отца во имя мое, я дам вам. То есть Бог определил, Господь определил имя, через которое... Мы можем обращаться к Богу. И это и есть на самом деле предмет веры. Если вы помните, по-моему, Павел шел, и там был у хромой в листре, по-моему, и Павел исцелил его во имя Иисуса Христа. Он встал и начал прыгать. Он говорит, что вы хотели Павла сделать Богом, Зевсом, и он говорит, не я исцелил, а имя его. Он поверил в имя, и имя его исцелило и подняло его. Это очень важное заявление, чтобы мы э, вот глубоко думали об этом и не говорили имя Господа Бога в суе, не нарушали третью заповедь. То есть Бог определил быть в этом имени. То есть это сам Бог, Творец неба и земли, Владыка вселенной, определил быть или находиться в этом имени. И вы знаете, что э, сейчас Бог э, носит это имя прямо сейчас после Вознесения. Если вы помните, когда, Госп... когда Павел или Савол шел в Дамаск, его сиял свет с неба, и э, Павел упал на колени и говорит: «Кто ты, Господи?» и Бог, Творец неба и земли, который опустился в сияние славы к Савлу на пути в Дамаск, он ответил, я Иисус, которого ты гонишь. То есть и сейчас мы знаем, что в Откровении написано, что престол Бога и Агонца стоит, и имя Бога и Агонца начертано у них на челах. Это те, которые поклоняются сейчас Иисусу на этом стеклянном озере. То есть это имя и есть Иисус Христос. И поэтому мы должны ну, благоговеть перед этим именем и трепетать перед этим именем. И самое важное, что это и есть вера. На самом деле это вера. Почему? Потому что если мы называем себя верующими, верующими во Христа, христиане, то мы должны понимать, что такое вера. Потому что Иоанна 14, глава 10, 11 стих, он говорит, и так верьте мне, что я в Отце и Отец во мне. И это а есть осуществление веры, что когда мы, если верим в Бога, то мы верим, что этого Бога зовут Иисус Христос. И когда мы обращаемся к Богу через Иисуса Христа, Он нас слышит. Почему? Потому что теперь можно приблизиться к Богу только через Иисуса Христа, через имя Иисуса Христа. Почему можно только через имя Иисуса Христа? Если мы обратимся к Богу по-другому, то Он не слышит нас, потому что Он нас воспринимает искупленными через кровь Сына Своего, через кровь искупительную Он нас видит, слышит и принимает. И если мы не, не приходим к Богу через Иисуса, а как бы Индия, через ну, не через кровь Иисуса, не через воплощение Бога, не, не, не через смерть Бога, не через раны Бога, не через раны Христа, которыми мы исцелились, то Бог нас не слышит и не воспринимает и гнев Божий остается за на, на нас за наши грехи. Но если мы приходим к Богу через кровь Иисуса, через скорбь Иисуса, это через Иисуса, когда мы обращаемся к Богу через Иисуса, мы подразумеваем, что Бог, Творец неба и земли, Владыка Вселенной, воплотился в человека, понес наказание за меня, за мои грехи. Он был поруган, избит, убит, оплеван за меня. Это я должен был все нести. Это я виновен. Это не он виновен. Это я виновен во всем. Но он взял мою вину на себя и и, и дал мне имя свое, чтобы я мог обращаться к нему, потому что он был наказан за меня и поэтому я имею право обратиться и поэтому он примет меня, потому что он уже принял меня две тысячи лет назад, тогда, когда умирал. И поэтому, когда мы говорим к Богу через имя Иисус, это раны, это боль, это скорбь, это причастие, это смерть Господню возвещаем тогда, когда мы говорим к Богу Иисус. И поэтому просто берегите это имя, храните это имя, благоговейте перед этим именем Иисуса. Моему телефонный звонок. С нами Наталья. Добрый день. Добрый день. Э, сначала хочу э, прочитать два места из Писания, а потом задам вопрос. Э, первое место из Писания это Исаия, э, 9 глава, 6 стих. Ибо младенец родился нам, сын дам нам, владычество на раменах его, и нарекут имя ему чудный Советник, Бог крепкий, Отец вечности, Князь мира. А второе место в Писании, что обратиться сын нам, и нарекут ему имя Эммануил. И вот э, какой вопрос, что э, согрешит ли человек, э, и услышит ли его Бог, если он будет говорить, что Эмануил, дорогой, любимый, во имя Твое, я прошу, дай там то-то и то-то. Или э, чудный советник ты мой, Господь, Господь э, еще написано, что имя ему Господь. Вот как бы будет грешить человек в таком случае, если написано, вот есть же имена такие, и как бы это все говорится об Иисусе. Зразумела ваше запитание. Да, дякую, ему, Наталья. Ну, я думаю, что, конечно, грешить не будет. Почему? Потому что, допустим, у вашего мужа есть имя, Допустим, слава, вот. И если жена называет э -э, славу не только как слава, а любимый, возлюбленный, там сильный, крепкий и так далее, то есть совершенно нормально, когда мы обращаемся ну... зайчик, котик, да, это совершенно не важно когда мы подразумеваем и понимаем или знаем это имя. Другое дело, когда мы не знаем, к кому обращаемся, ну, то есть не знаем, как зовут, но э, называем его э, вот этими второстепенными именами прилагательными, которые описывают, но совершенно не понимаем, к кому обращаться. То есть, что мы видим? В Писании, э, начиная от сущего, от Господа Саваофа, от эль Шадая и так далее, Егова, Иры, Ниси и так далее. Это все прилагательные, да, то есть вот Егова, Ниси, там, это, он знамя наше, но это не имя. Иры, это он смотрит, да, сущий, это от которого все существует, это не имя, это им все стоит, вот. Или всемогущий, да, эль Шадай, Савов, Господь воинств, это не имена, это те, которые описывают Нашего Бога, а имя сокрыто. Это, это вот эта тайна, которая, правда, нанеслась от самого начала. То есть через Иисуса Навина, что Он введет в землю через Иисуса сына Иосидекова, что Он построит храм и так далее. Это имя, имя проносилось. Но и даже написано «Господь Савов, Искупитель имя Его» но Искупитель был Иисус Христос и в имени Искупителя, потому что на самом деле слово Иисус и в нем сокрыта сама тайна, потому что это Господь спасающий и что это и есть ну Яхва ⁇ спасающий, и вот это имени в нем сокрыто, и вот эта тайна. И поэтому э, все имена, которые мы имеем, кроме Иисуса, они описывают Бога. И с, имя Имануил, допустим, это тоже Бог с нами. Он описывает Бога, который будет с нами. Но имя уже обращение непосредственное, это и есть Иисус. И поэтому мы, отвечая на этот вопрос, говорим, что, конечно же, мы ни в коем случае не согрешим, когда мы называем другими ну, характеристиками э, Бога, да? когда мы называем возлюбленного, возлюбленного и, ну, ну, мы никак не можем этим, безусловно, согрешить. Но самое главное, чтобы мы знали, кто у нас возлюбленный кто это наш возлюбленный, кто это Бог всемогущий, к кому мы обращаемся, к кому мы молимся, чтобы мы обязательно называли это имя, к кому мы молимся, потому что без имени Иисуса, если мы назовем 10 прилагательных, но не назовем имя, или даже самое страшное, если мы не знаем этого имени, то, конечно, Бог нас не услышит.